Разделите волосы справа на пробор. Соберите волосы от пробора до правого уха. Таким же образом соберите волосы от пробора до левого уха. Итак, соберите волосы по бокам на затылке за правым ухом. Соедините волосы в хвост как раз над правым ухом. Соберите волосы за правым ухом, соберите волосы за левым ухом и соедините две пряди вместе на затылке поверх хвоста, отступив на 5 см вниз. Соедините со вторым хвостом. Соберите волосы по бокам. Соедините волосы в хвост, отступив на 5 см вниз. Сдвиньте этот хвост немного вправо. Повторите те же шаги, собирая волосы по бокам, соединяя их в хвост на 5 см ниже предыдущих и сдвигая немного вправо. По мере необходимости спрыскивайте волосы фиксирующим средством. Двигайтесь вниз, чтобы уложить волосы в косу из хвостов, пока не дойдете до уровня шеи. У вас получилась коса, украшенная хвостиками. Сбрызните волосы фиксирующим средством.